Мамочка, прости, родная. Я так часто тебя забывала. За проблемами многогранными я обиды тебе роняла. Я на тебя срывалась, хоть ты тут совсем ни при чем. Мама, прости меня, мама, что обжигала огнем. Мамочка, милая мама, не спится мне по ночам. Я плачу тихонько, мама, я плачу по мелочам. Мама, а я и не знала, что больно кого-то любить. И в перехожих искала способ его забыть. Мам, мне больно. Мама, ты прости меня, что с тобой не делилась я проблемами. Ты пойми, я просто выросла и от боли лезла лишь на стены. Мам, мне больно. Мама, ты прости меня, что со временем совсем отчалила. Мам, скучаю. Я скучаю, мамочка. На кого же ты меня оставила? Девочка Аня изнемогает обидами. Аня курит пачками Бонд, Винстон и прочую дрянь. Девочка Аня устала, хоть мало я видела. Ее диагноз СПИД. Как так, Ань? Девочке Ане ноябрь бурьян. Девочке Ане и мат-то не выдался. Девочка Аня устала, изъян. Как же хотелось ей выбраться, выбраться! Девочка Аня кололась в проспектах. Водку глотала и прочую дрянь. Девочка Аня еще малолетка. Еще малолетка, но шлюха и пьянь. Девочку Аню сдали в больницу. И остался год и летальный исход. Ее увлечение со свиноубийцем. Девочка Аня не встретила этот восход. Спасибо. И последний. Сидит у забора несчастный щенок. Без имени и без хозяев. А мать его где-то у старых дорог, дитя ненадолго оставив, с надеждой бродит весь день с утра и роется в грязных помойках. Ей нужно найти что-нибудь для щенка в далеких глубинах поселков. Промокшие лапы, зубах чувствует хлеб, собака бежит через поле. И тут ей навстречу идет человек, и рядом виднеются двое. Они окружили бездомную мать, погладив по морде лохматой. Один предложил собачонку связать, ударив по ребрам лопатой. Несчастная ныла от боли всю ночь, попав в злые руки убийцы. Как жаль, но никто не сумел ей помочь. Тогда не летели и птицы. Трава, лужа крови на твердом песке. Собака лежит, умирает. Последние мысли о бедном щенке, который об этом не знает. Оставшись один, безнадежно грустит. И капает ливень жестокий. Он ждет свою маму, устало скулит. Ау. Голодный, совсем одинокий.